Водолазы обследовали территорию базирования кораблей Тихоокеанского флота на Камчатке. Боевые пловцы осмотрели причалы, подводные части корпусов кораблей и винторулевые группы. Как сообщили в пресс-службе ТОВ, работы в Авачинской бухте провели для контроля подводной акватории, охраны береговых объектов и пирсовых зон. Мероприятия позволили исключить возможную установку мин и взрывных устройств условным противникам. Профилактический осмотр выполнялся боевыми пловцами в составе двоек-связок, вооруженных подводными пистолетами и автоматами. Также специалисты отработали ориентирование в условиях плохой видимости и выполнили погружение на различные глубины.